Ну вот, домик обзаводится печкой теперь. Печка-камин. Купил Астона. Модель не помню. Притащили ее. Поставлю. Короче, здесь плиточку снял. Пока вот топочный лист потом поменяю. Это временно. Пока сейчас погреться, чтобы эти дни. Сейчас все, трубу туда поставим. Сфотографирую, видео сниму, как он работает. Вот, я думаю, домик заживет у нас. Вот такой камин. Пока все это вот в такой обстановке. Не очень, да? Ну, потихоньку. Прошлое видео посмотрел, ну, прям продвинулась серьезная работа. Поэтому потихонечку, помаленечку идет процесс. Все. А печка — сердце дома. Вот, не кирпичная, конечно, но все же таки очаг. Все, будем пробовать. Завтра с утра буду собирать ее. Видео подсниму. Первая пробная растопка камина. Сейчас я его просто прожгу, чтобы у него краска закрепилась, полимеризовалась. Вот, короче, на скорую руку дымоходик собрал. Ну вот. Время уже позднее, почти 8, наверное, 7. Короче, завтра буду доделать, потолок здесь подошью получше, там на крыше сделаю. Вот, ну пока так вот получилось.